Здравствуйте! Сегодня мы обсуждаем многофункциональное устройство HP DeskJet 2050. Какие нужно соблюдать моменты для того, чтобы он как можно дольше работал и радовал вас беспроблемной печатью. Первое. Нужно печатать каждый день, потому что в этом принтере производитель сэкономил на всем, на чем только можно было сэкономить. Тут нет насоса или помпы, который прокачивает чернила. Поэтому печатать нужно каждый день. Второй нюанс, вернее следующий нюанс, потому что нюансов тут целая куча. Когда тут подключена система непрерывной подачи чернил, обязательно принтер должен быть приподнят. То есть бутылочки у нас стоят ниже, чем уровень принтера. Поэтому вот таким вот образом делаем, и тогда ему становится легче. Чернила не переливаются через верх. Регулярно печатаем, как я уже говорил. Обязательно заливаем чернила вовремя, чтобы ни в коем случае бутылочки с чернилами не опустошались. Как это делать? Маленькую пробочку закрыли, большую пробочку открыли, налили чернила, оставили от верха, отступили где-то полсантиметра-сантиметр. Закрыли большую пробочку, открыли маленькую. Маленькая пробочка у нас всегда открыта. Зимой, летом не имеет значения, она всегда открыта. Это рабочее состояние принтера. Если принтер ругается о том, что что-то мешает передвижению каретки, смотрим, чтобы шлейф не мешал, не натягивался излишне и не мешал движению каретки. Смотрим также, чтобы там внутри не было никаких посторонних предметов. Когда вставляем бумагу, обязательно ее прижимаем вот этим фиксатором, для того, чтобы бумага заходила в принтер ровно. На компьютере, когда вы устанавливаете родные драйвера, появляется на рабочем столе вот такой вот ярлычок. Заходим в него, у нас есть обслуживание принтера. Здесь есть несколько очень полезных пунктов. Выравнивание картриджей, очистка принтера. Очистка картриджей более всего нас интересует. Это когда принтер начинает печатать с пропусками, с полосами. Мы делаем несколько этих прочисток для того, чтобы принтер как бы сам себя почистил. Но так как в данном принтере нет помпы, это такая вот условная опция. Она, конечно, работает, в крайнем случае ее можно делать и нужно делать, вот, но она не полноценна, как в других нормальных аппаратах. Выравнивание картриджа тоже очень-очень редко помогает, ну, можно для своего успокоения попробовать это сделать. И очистка самого принтера, то есть он там чего-то там жужжит, сам себя чистит, тоже абсолютно бесполезная функция. То есть очистка картриджа из этих трех бесполезных самая может быть полезная, которая вам поможет. Пользуйтесь ими, не забывайте об этом. На самом аппарате никаких экранчиков и всего остального нет. Черно-белое цветное копирование, отмена печати, если вдруг вы что-то не то делаете, и включение-выключение. Аппарат, опять же, повторюсь, специфический. Будьте очень с ним аккуратны. Всем успехов. Пока.